Однажды в Италию приехал Франциско Вексли де Кармо. По паспорту мужчина, по ощущению себя женщина. По факту едва оперившийся подросток, а по существу человек, такой же, как все, с простыми человеческими мечтами, надеждами и желаниями. За ними и приехал. Правда, все эти мечты и желания измерялись лирами и евро, ну да у кого не так. Легко родившейся в итальянской семье девочке мечтать о возвышенном. Ведь деньги в исполнение этой мечты уже вложили поколения ее бабушек, а то и прабабушек. У Франциско мечты тоже были высокие. Свобода, независимость и семья. Казалось бы, всего-то, но платить за такие простые вещи Франциску пришлось очень дорого. А удалось ли получить, смотрите в этом видео. Однажды в Италии. История эта вообще-то началась не в Италии, а в Бразилии, в штате Эспириту-Санту, в городе со звонким именем Виктория. Победа. С победами, впрочем, в этой биографии все складывалось непросто, но не будем забегать вперед. Итак, в 1974 году в одной семье в нищих бразильских кварталах фавелас родился мальчик, которого официально называли Франциско. Но дома звали Тамбиньо. Такое домашнее уменьшительное имя, которое в бразильском обиходе прилипает к ребенку еще до того, как тот научится на него откликаться. Слово происходит от португальского «томба» – падение, кувырок. И если переводить буквально, то получается что-то вроде подушонка или кувыркашки. Прозвище дают малышам, которые только учатся ходить и то и дело падают, а еще точнее заваливаются с той трогательной неуклюжестью, которая умиляет всех вокруг. В бразильской культуре это типичное домашнее прозвание для ребенка-топтышки, который еще не совсем уверенно стоит на ногах, но нашему Тамбинью предстояло падать не только в младенчестве. У него были мать и брат. Отца не было. То есть, конечно, сначала он был, но потом, после очередного избиения, мать собрала детей и от их отца ушла. Дальше она тянула двоих одна, бралась за любую работу, какая подворачивалась, и при этом семья все равно жила в нищете. Такая вот простая история, каких в Бразилии вряд ли больше, чем в большинстве других стран мира. И вот в такой полусемье у усталой многоработающей матери растет ребенок, который с самых ранних лет чувствует себя девочкой и хочет, чтобы ее звали не Тамбинью, а Тамбинья. Гонять мяч, или что там принято гонять мальчикам на улицах бразильских фавелас, Тамбинье не нравилось. Хотелось играть со своей единственной куклой, держаться вместе не с пацанами, а с девочками. А годам к 9-10 это перестало быть смутным ощущением и стало простой, ясной внутренней уверенностью: я девочка. Его, разумеется, дразнили. Но дразнить можно по-разному, а если за спиной ребенка стоит мать, которая его поддерживает, это работает. И в этой семье, где не было ни денег, ни отца, ни лишнего ласкового слова, самое важное ребенку все-таки досталось. Мать его любила и не отвергала. Это, если задуматься, очень много. В этом, собственно, и состоит вся разница между тем, чтобы в подобной ситуации выжить или не выжить. В 10 лет у Тамбиньи случилась первая любовь и первый секс. Мужчина был вдвое старше. Сама Миранда потом скажет, что это она так хотела, что это ее собственный выбор. Комментировать тут сложно и нужно ли. Это ее слова, и она отвечает за них сама. В остальном детство Тамбиньи в Бразилии было совершенно нормальным, хотя при таких вводных о норме говорить, конечно, сложно. Начальную школу Франциско закончил и поступил на курсы медсестер. Не по большому призванию, не от любви к медицине, а потому что в тогдашней Бразилии это был один из немногих честных способов выбраться. Только очень быстро стало понятно, что курсы медсестер никуда Тамбинью не выведут. Точнее, выведут, но не туда, куда ей было надо, не к той жизни, о которой мечталось. И не потому, что мечталось о чем-то уж очень дорогом. Как уже говорилось, мечты у Тамбиньи были обычными.
Просто то, чего легко добиться женщине по рождению, становится невероятно трудно и дорого для той, что по ошибке попала в мужское тело. Тамбинья поняла, что ни одна медсестра в Бразилии не зарабатывает столько, чтобы сделать все необходимые процедуры, и бросила курсы, не закончив. Ей казалось, что это шаг к мечте, к тому, чтобы быть свободной. Причем свободу эту Тамбинья понимала очень по-женски, очень традиционно, и вовсе не так, как ее сейчас принято понимать. Она мечтала не про карьеру и самореализацию, а просто про то, чтобы перестать быть в чужой власти чужих фамилий, тела и судьбы. И за этой мечтой 16-летний Франциску отправился в Италию. Точнее, его отправили, потому что в таких историях редко когда человек сам покупает билет. В Бразилии того времени в определенных кругах было известно имя Шанжинья. Женщина, занимавшаяся специфическим видом импортно-экспортных операций, поставкой проституток-транссексуалов из Бразилии на итальянский рынок. Бизнес, как видите, тонкий и конкретный. Бразильские транссексуалы на итальянских улицах пользовались и, судя по всему, до сих пор пользуются стабильным спросом. Спрос кем-то должен был удовлетворяться. Шанжинья его удовлетворяла. Она находила девочек или мальчиков, обещала им красивую европейскую жизнь и за роль проводника к этой прекрасной и богатой жизни брала деньги. Для Тамбиньи цена была 32 миллиона лир за билеты и документы. Сумма, которую в Бразилии собрать неоткуда. Так что эти 32 миллиона Тамбинья должна была отработать уже на месте, в Италии. Матери она сказала, что едет работать парикмахером. Соврать было, в общем, нетрудно. Мать, конечно, сердцем что-то чувствовала. Матери в таких случаях всегда что-то чувствуют. Но не остановила, потому что не остановила бы в любом случае. Потому что ребенок в 16 лет так сильно хотел независимости, что остановить его было невозможно. Такой возраст. В 16 еще веришь, что где-то там, за океаном, жизнь действительно будет красивой. А потом... Во сколько лет наступает возраст, когда уже и проверять не станешь? Точно не в 16. И вот красивый мальчик-девочка Тамбинья приехала в Италию. Высадили ее, впрочем, не в глянцевых декорациях, а в маленьком местечке под названием Мильерина Пизано, небольшой городок в районе Пизы, и на тротуар. Потому что ровно за этим ее и вытащили на другой континент. Тамбинья, конечно, понимала, что не парикмахером, но опыта такой работы у нее не было, и все представлялось как-то весело, что ли. Реальность оказалась невеселой. В Мильерино ей было холодно, страшно и очень одиноко. Новоиспеченные коллеги встретили ее так же тепло, как обычно встречают новенькую, которая потенциально отобьет у тебя клиентов. Миранду били. Она захотела вернуться в Бразилию, ее побили еще раз вчетвером другие транссексуалы. И объяснили понятно: сначала долг, потом все остальное. Такова, знаете ли, рабочая этика. Вложилась в Шанжиньи, работай, пока не отдашь. И она стала работать. С 9 вечера до 5 утра в любую погоду, в дождь, в ветер, зимой, когда Тиренское побережье, если кто бывал, совершенно не тропическое. Зарабатывала примерно 1000-1200 тысяч лир за ночь. Все эти деньги у нее забирали. На долг, на жилье, на еду, обратно на долг. Фактически попала в рабство за те самые 32 миллиона, которые Шанжинья назначила ей как входной билет на итальянский рынок. Клиенты были от самых разных возрастов до самых разных социальных слоев. Бразильские транссексуалы, как уже упоминалось, пользовались спросом. Для Миранды все они были на одно лицо, и всех она называла одним словом – свиньи. Это ее слово, не мое, и вполне понятно, откуда оно берется у человека, работающего на тротуаре без выходных. А потом среди всех этих одинаковых свиней появился один и оказался, или показался, не таким. Его звали Сандро Граци, голубоглазый высокий блондин. Тип, который в итальянских курортных городках
выделяется из толпы средиземноморских брюнетов довольно сильно. До Миранды у него уже были отношения с такими, как она. Впрочем, она узнает это потом, а в тот конкретный вечер он сделал странное, пригласил ее не в постель, а на свидание. Выглядел искренним, говорил, что ему очень жаль, что ей приходится стоять на улице. Говорил и другие правильные вещи, которые она давно, видимо, мечтала услышать хоть от кого-нибудь. В неволе, в яркую внешность, высокий рост, или в его обещания, или во все вместе. А только Миранда влюбилась. С той силой и с той наивностью, с которыми влюбляется человек, проживший годы в режиме «все на одно лицо, все свиньи». Они начали жить вместе в маленьком тосканском городке. Можно представить, какие в этом городке шли за их спинами разговорчики. Голубоглазый блондин и бразильская красавица, про которую, судя по всему, кассирша в местном магазине качала головой еще долго после того, как они уходили. В маленьких итальянских городках такие пары обычно проходят красной строкой в сплетнях на долгие месяцы, хотя Тамбиньо упорно твердит, что ей это не доставляло никаких неудобств. Не доставляло? Конечно. Сандра познакомил ее с родителями. Смело. Чтобы не сказать отчаянно. Во всяком случае, говорит о серьезности намерений. Тамбинью приняли прохладно, иностранка, но все же вежливо. А потом родители узнали, что по паспорту Миранда мужчина. Случился грандиозный скандал. Кричали все кидались на защиту Сандра. Кто-то оказался голым, у кого-то оказался нож. На этот раз все обошлось вызовом полиции. Казалось бы, после такого расстаются, но они не расстались. Наоборот. После скандала, когда пыль улеглась, у них наступил счастливый период. Муж, еще даже не муж, сожитель, но по ролям муж, на работе, она дома. Она, в общем, ровно об этом и мечтала. Ровно этого и хотела, когда бежала из Бразилии. Дом, муж, ужин, ожидание. Была, однако, с этой схемой небольшая проблема. Работать муж не хотел. Причем не хотел принципиально. Всегда находилось 1000 причин бросить одно место и не выйти на другое. А жить на что-то надо. И Миранда снова оказалась там же, откуда ее, по ее собственным представлениям, голубоглазый Сандра вытащил. То есть на тротуаре. Только теперь это была уже не Шанжинья, с конкретной суммой долга и жесткими, но понятными условиями. Теперь сутенером был ее же собственный сожитель. Клиентов она, чтобы ему было удобнее, начала водить домой. Рассказывает, что Сандра при этом придерживался простой тактики. Как только клиент покидал комнату, муж вбегал туда сам, забрать деньги раньше ненаглядной жены. Забрать быстро, чтобы она ничего себе не прикарманила. А она все это время продолжала его любить. Вот это, пожалуй, самое необъяснимое во всей истории и самое точное описание того, что такое настоящая зависимость. Не финансовая, не бытовая, эмоциональная. Сандра так, к слову, ее еще и бил. И это отдельная тема, про которую она рассказывала потом, по частям и не сразу. Около 2003 года в этой и без того густонаселенной истории появился еще один мужчина по имени Микеле. Его она тоже не называла свиньей. Он был особым клиентом, от прочих отличавшийся тем, что был к ней добр, а она к нему относилась в общем по-человечески. Совсем по-человечески, но не любила. А вот Микеле в нее влюбился. Есть предположение, что Сандра и Миранда на пару использовали этого Микеле ради денег. Но тут, правда, уже не восстановить. Есть версия, есть логика, есть обстоятельства. А кто что на самом деле делал, знают только двое, один из которых не может, а вторая не хочет про это рассказывать. Врать, правда, тоже не хочет. «Использовали?» – переспрашивает она своим мягким грудным голосом, отбрасывая назад черную волну волос. «Да, как и все друг друга используют».
Но Микеле тем временем дошел до серьезных намерений, предлагал Миранде выйти за него замуж. Она отказывалась, говорила, что еще не время, при этом скрывала от него, что уже замужем. Использовала. А еще, как это ни парадоксально звучит, оставалась верна Сандра. Странная верность, если разобраться. Жена, которая обманывает влюбленного в нее человека ради мужа, который отправляет ее на тротуар и бьет. Странная, но не для таких историй. Любви, как известно, без странностей не бывает, а если и бывает, то уж точно не на канале True Crime. Какое-то время эта любовь втроем продолжалась, но все это время Миранда держала в голове главную свою мечту. Ни про Микеле, ни про деньги, ни даже про побег от Сандра. Мечту о том, чтобы наконец стать женщиной. Физически, окончательно, бесповоротно. Сделать ту самую операцию, после которой уже нет дороги назад. У Сандра, однако, на этот счет было совсем другое мнение. Ему вообще-то нравилось спать именно с мужчиной, похожим на женщину. А с настоящей женщиной он, мягко скажем, желанием не горел. И всячески эту операцию откладывал. В конце концов, она все решила сама. Поехала в Лондон, сделала операцию. Деньги, судя по всему, ей дал Микеле. Потом, как она сама рассказывает, посмотрела в зеркало и впервые в жизни увидела себя настоящую. После целой жизни зеркал, в которых отражался кто-то не тот. Интересно, каково это — увидеть в зеркале не того, кто там всегда был, а впервые себя. Не каждому это доводится пережить. Она взяла себе новое имя. Красивое, журчащее, будто босанова под пальцами орфистки. Миранда Адриана Перейра. Синьорина. А вот теперь с новыми документами стало наконец возможным то, ради чего, в общем-то, все и затевалось – зарегистрировать брак. По закону, официально, перед государством. В 2005 году в коммуне в присутствии родителей Сандра, тех самых, которые когда-то орали и вызывали полицию, Миранда и Сандра поженились. Миранда вспоминает свое бежевое платье и улыбается. Это был счастливый день. Она стала женой. Мечтала даже о ребенке, разумеется, усыновленном. Понимает, что это невозможно, и это то единственное, о чем она отказывается говорить. А потом, ровно в тот момент, когда, казалось, жизнь наконец повернулась к ней лицом, все стало рушиться. Сандра, как уже упоминалось, работать не хотела. Жил и продолжал жить на деньги, которые зарабатывала своим телом его жена. По-прежнему вбегал в комнату, где она уединялась с клиентом, едва тот уходил, забирать деньги раньше нее. А она при этом не могла даже подумать о том, чтобы его оставить. Тут есть, надо сказать, определенная логика. Миранда мечтала быть женой. Именно женой, не подругой, не партнершей, не любовницей, а женой. Чтобы бросить мужа, надо в каком-то смысле согласиться перестать быть женой. А отказаться от этого статуса ей было сложнее, чем терпеть все остальное. Статус жены, ради которого она пересекла океан. Работала на тротуаре, отдавала Шанжине 32 миллиона лир, ложилась на сложную и крайне болезненную операцию в Лондоне, меняла документы. Этот статус был в каком-то смысле всем, что у нее было. От всего не уходят. Ее работа тоже поменялась. Клиентов, которые интересовались транссексуалами, она больше не интересовала. Как говорит о них, не стесняясь в выражениях Миранда, их интересовал только член, а его у нее теперь не было. Но, добавляет она, ни один из них того не стоил. И дело было не только в этом. Миранда не хотела быть проституткой. Она могла за деньги отдать тело Франциску, чужое, мужское, нелюбимое тело. Но отдаваться за деньги, будучи самой собой, женщиной по имени Миранда, оказалось невыносимым. А еще была одна деталь, которую она, кажется, поняла только под конец, и которая, скорее всего, все и сломала.
После лондонской операции Сандра стал с ней холоднее. Это звучит, может быть, странно, но холоднее и холоднее, мало ли у кого в браке не бывает. Но дело было не в бытовом охлаждении. Дело было в конкретной физиологической причине. Миранда нравилась ему именно мужчиной, с женской внешностью. А настоящей женщиной не нравилась. То есть ровно то, что было для нее самой главной победой ее жизни, что было ее победой как человека над собственной биографией, для ее мужа было разочарованием. Он вообще-то хотел, чтобы она оставалась тем, чем была, а она не осталась. И тут на этом уже натянутом как барабан фоне произошел взрыв. Они втроем, Миранда, Сандра и кузина Ванесса, приехавшая из Бразилии, пошли на дискотеку. В какой-то момент вечера Сандра подмешал какую-то таблетку в коктейль жены. Что именно, доподлинно неизвестно. Миранда почувствовала себя плохо и уехала домой, а Сандра с Ванессой остались на дискотеке. Утром Ванесса вернулась и рассказала Миранде, что Сандра ей изменил. Тут же на дискотеке с другой женщиной, с другой транссексуальной особой. И вот в этом, если еще не было понятно, вся горечь этой истории. Не просто измена, а измена именно такая, которая обнуляла все, что Миранда про себя знала и чем была. Она для него, оказывается, была не единственной. Он изменял ей с такой же, как она, с той, которая, как и она до Лондона, как и она в Мильере и на Пизано, стояла в чьем-то чужом теле на чьем-то тротуаре. Он, которого она считала своим спасителем, принцем, мечтой, на самом деле никакого отношения к ней лично не имел. Она была для него представительницей категории транссексуалы из Бразилии. А представительницы этой категории, как оказалось, взаимозаменяемы. После этого рассказа Ванессы началась ссора. Ссора из тех, которые, если вспомнить известную статистику, случаются в Италии примерно раз в 3 дня. Миранда хотела, чтобы Сандра ушел из дома, хотя бы на время к родителям. Он уходить не хотел. Она, собственно, уже в этот момент решила, что пора. Пора заканчивать все, и с ним, и с тротуаром, и со всем этим вариантом своей жизни. Любить, как она потом скажет, не перестала, но жить так дальше не могла. Она взяла нож. Не для того, для чего, разбирая все произошедшее, потом можно было подумать, а для того, чтобы разрезать его кредитку, ту самую кредитку, деньги на которые зарабатывала она своим драгоценным телом. Это ее версия. Суд первой инстанции ее не очень принял, а апелляция приняла. Но как бы то ни было, вот с этим ножом, кухонным обычным, какой есть в каждом доме ножом, она и стояла спиной к Сандре. Он схватил ее за плечи сзади, развернул к себе. Дальше произошло то, что произошло. Лезвие вошло на 10 сантиметров, но, очень странная деталь, крови не было. Никакой крови. Сандра наорал на нее. Сам на своих ногах вышел из дома, сел в машину и уехал. Проехал меньше километра, остановился, вышел на обочину и упал. 2 рабочих, проходивших мимо, подбежали, пытались помочь, но он умер у них на руках буквально за несколько минут. Как выяснилось позже при вскрытии, лезвие дошло до сердца. Когда приехала полиция, она сказала, что он поранился случайно. Бытовой несчастный случай. Убеждала ли эта версия кого-нибудь или не убеждала? Вопрос, в общем, несущественный. Полиция поставила ее телефон на прослушку и тоже стала ждать. И дождалась. Миранде позвонила мать. Из Бразилии через океан. Простой, обыкновенный материнский звонок. «Как ты там? Что у тебя?» Мать, скорее всего, не знала про прослушку. Или, что тоже бывает, знала, но все равно позвонила. Потому что матери в такие моменты звонят независимо от прослушек. Миранда знала, что ее слушают. И все равно сказала матери правду. Что ранила мужа и что сама не знает, как это вышло. Через 72 часа после смерти Сандра Граци Миранда Перейра была арестована.
полиции она потом все восстановила, как было. То есть, как она это помнит и как понимает. Настаивала только на одном – убивать не хотела, продолжала любить. «Non volevo ucciderlo». Я не хотела его убивать. Это та фраза, которая останется в материалах дела и будет в нем повторяться, как секунды, когда человек пытается объяснить не только следствию, но и самому себе, как такое вообще могло произойти. Суд первой инстанции с этой версией согласен был не до конца. Приговор 16 лет. Умышленное убийство с эвентуале доло. По-итальянски косвенный умысел. Когда человек не планирует смерти специально, но принимает ее как возможный исход своих действий. Тонкое юридическое различие между «хотел убить» и «знал, что может убить». В России, к слову, есть похожее понятие, называется также косвенный умысел. Прокуратура, кстати, просила меньше – 14. Судья прибавил 2. Родителям Сандро присудили 100 тысяч евро компенсации, как гражданским истцам. Деньги, которые, понятное дело, не вернут им сына, деньги, которых у Миранды нет. Защита приговора обжаловала. Суд второй инстанции принял версию о том, что убивать мужа Миранда не хотела. Что нож был схвачен, да, поспешно, да, в ссоре, но не ради убийства, а чтобы защититься. И срок был снижен с 16 до 12 лет. Что такое в ее жизни эти 4 сэкономленных года – вопрос, на который нет ответа. Но суд в итоге сказал, она не хотела, она защищалась. И, наверное, это самое близкое к тому, что она сама про себя все это время повторяла. А дальше была тюрьма. Сначала Сугера в Ливорно, потом Соличано под Флоренцией, потом пенитенциарий в Вероне. Из Вероны в 2011 году пришло письмо адвокату Кристиане Франческони, той самой, которой Миранда доверяла безусловно и которая была рядом на протяжении всего этого пути. Письмо было написано от руки, плохим, но понятным итальянским. Каждое слово с усилием, как будто сами буквы отнимали силы, которых уже не оставалось. «Мне нужна помощь, здесь не дают лекарства, только таблетки, чтобы спать. И я как овощ лежу на кровати каждый день. Теряю волосы. Не могу работать, нет денег. Потеряла все. Дом, свободу. Больше нет сил бороться». Это письмо человека, подходящего к краю. Не к резкому и внезапному, а к медленному, изнурительному, за которым ничего нет. Гормональная терапия, необходимая ей и психологически, и физиологически, тело, прошедшее через операцию без гормонов, начинает разваливаться, эта терапия ей попросту не выдавалась. Итальянская тюремная система не знала, что ей делать с транссексуальными заключенными. Или, что вероятнее, не хотела знать. В какое отделение такую заключенную помещать? В мужское, где она не выживет? Или в женское, где непонятно, соответствует ли все документам? Кто ответственный за ее гормоны? Кто за ее безопасность? Все эти вопросы неудобные, отвечать на них никто не торопился. А пока никто не отвечал, Миранда теряла волосы, лежала на тюремной койке как овощ и писала своему адвокату, что больше нет сил. Адвокат подняла вопрос публично, поднялась маленькая волна. Не такая, чтобы изменить все, но достаточная, чтобы о деле узнали те, кто готов был помочь. Еще до ареста ей из Ливор написала активистка Луизелла Аудера, референт организации «Гей-Либ». Добилась разрешения на посещение, пришла. Потом написала об этой встрече, скупо, осторожно, но так, что было понятно, за решеткой сидит живая женщина, не чудовище из газетных заголовков. Она очень красивая, очень мягкая, кажется беззащитной, писала Аудера. И приводила слова самой Миранды. «Эро ин карцере сьета венути a trovarmi». «Я была в тюрьме, и вы пришли меня навестить». Слова из Евангелия от Матфея. Те самые, которые, согласно евангельскому тексту, скажет в конце времен Христос, перечисляя дела милосердия. Миранда цитировала их без пафоса, тихо, просто.
потому что они очень точно описывали то, что с ней именно в тот момент произошло. У ее матери в Бразилии было больное сердце, и приехать она не могла. Ванесса, та самая кузина, с которой Сандро, собственно, и ушел на ту злополучную дискотеку, уехала на родину, не попрощавшись. Человеческое тепло поступало извне, от незнакомых людей, которые прочитали про это дело и которых зацепило. В 2011 году Миранда появилась на телевидении. Программа называлась «Storie Maledette» – «Проклятые истории». Ее вела Франко Леозини, журналистка, известная в Италии особой манерой интервью, медленной, пристальной, без спешки, с длинными паузами и вопросами, которые не отпускают. Свои передачи она снимала в тюрьмах, прямо там, где сидели ее собеседники. Ни прокурор, ни защитник, человек, который хотел понять. Эпизод с Мирандой назвали «Sognando Pretty Woman», мечтая о красотке. Забавная, кстати, деталь. Сама Миранда этот фильм никогда не смотрела. Но журналистка, придумавшая название, все равно попала почти в точку. Потому что про мечту, которую Миранда действительно была, не про гламур и не про Ричарда Гира, а очень простую, очень бытовую. Быть женой и не быть проституткой. Готовить мужу ужин, ждать его с работы, держать дом. Вот эта мечта не из американского кино, а из какой-то древней как мир женской роли и была у Миранды главной всю ее жизнь. И вся эта жизнь уместилась потом в 3 слова заголовка, мечтая о красотке. Близко, но не совсем в точку. Может, потому что другими словами мы такие мечты описывать разучились, а может, потому что реализуется такая мечта у таких, как Миранда, только в кино. Она говорила перед камерой о любви, о том, чего хотела, о том, что получила. Франко Леозини умеет создавать то редкое пространство, в котором люди говорят правду, не потому что вынуждают, а потому что, наконец, кто-то готов слушать. И Миранда рассказала свою историю так, как она ее понимала. История девочки, которая мечтала о любви. История женщины, которая за эту мечту заплатила всем, что у нее было. История жертвы, которая в какой-то момент перестала быть только жертвой. И история человека, которого трудно осудить однозначно и которого трудно однозначно оправдать. Вопрос о вине тут вообще не только юридический. Юридический закрыт. 12 лет после апелляции, самооборона принята, 100 тысяч евро родителям. А вот не юридически остается. Миранда Перейра убила человека. Это факт, который никакими смягчающими обстоятельствами не отменяется. Сандро Граци был живой, как и все мы, со своими достоинствами и недостатками, со своими родителями, которые остались без сына, со своей жизнью, оборванной одним февральским утром. Его смерть не абстракция. И в то же время, что произошло с ней? 16 лет от роду приехала в чужую страну с долгом в 32 миллиона лир, которого не просила, но должна была отработать. Годами работала на тротуаре, отдавая все, что получала в счет долга. Была избиваема, в том числе за попытку вернуться домой. Влюбилась в первого мужчину, который пригласил ее не в постель, а на свидание. И этот мужчина потом сам поставил ее обратно на тротуар. Бил и вбегал в комнату, чтобы она не украла у него заработанные ею же деньги. Ложилась под нож в Лондоне, поменяла документы, надела бежевое платье, готовила фейжаду в тосканском городке и в ответ на все это получила измену, которая обесценивала ее саму как женщину, а потом нож, кухня, кредитка, ссора, удар, дорога, обочина. Это не оправдание. Это контекст. Но контекст, знаете ли, важен, потому что без него история – это уголовная хроника с датами и статьями УК. А с контекстом это человеческая трагедия, где не бывает просто злодеев и просто героев. Маленький тосканский городок продолжал жить своей жизнью. Летом приезжали туристы, открывались пляжные кабинки и рестораны. Зимой все снова погружалось в тишину. Дом стоял, как стоял раньше. В Италии о деле говорили на протяжении нескольких лет.
Это история, которая задевала сразу несколько болевых точек. Транссексуальность, иммиграция, проституция, домашнее насилие. Слишком много неудобных тем для одной новостной заметки. Слишком много пересечений между тем, о чем принято говорить, и тем, о чем нет. Одни видели в Миранде жертву системы, которая не оставляла ей другого выхода. Другие видели убийцу, человека, лишившего другого человека жизни. Третьи видели симптом более широкой болезни, нищеты, гонящей людей через океаны, уязвимости, которую всегда найдется кому использовать. Правы были все и никто. Есть такая деталь, на которой стоит на секунду остановиться. Имя. Франциско Вексли ду Карму, ребенок из бразильской нищеты, которого дома звали Тамбинью, выбрал себе, взрослее, становясь собой, имя Миранда. А Миранда по латыни означает «та, которую нужно видеть», «та, которой нужно восхищаться». Иногда люди называют себя очень точно. Всю жизнь прожив невидимкой, в бразильской нищете, где ее внутреннее «я» было под запретом, на итальянских тротуарах, где клиенты смотрели на тело, а не на человека, в браке, в котором муж, как выяснилось, любил не ее, она выбрала себе имя, которое буквально означает «смотрите». Хотела, чтобы ее наконец увидели. Сандра, по крайней мере, поначалу вроде бы видел, а может, ей только казалось, что видит. А любовь она и есть, только то, что кажется. Он оказался зеркалом с трещиной. Отражение было, но искаженное. И вот теперь, после всего этого, 12 лет, выпадающие волосы, больше нет сил. Теперь только и остается задать тот единственный неюридический вопрос, ради которого все это было затеяно. Чего стоит быть женщиной? Не метафорически, буквально. В лирах, в евро, в часах на тротуаре, в уколах, в хирургических столах, в годах ожидания и итальянской тюрьмы. Длинный получился чек, не правда ли? А последний пункт состоит в том, что когда на все это сил уже не хватает и в руке оказывается нож, в эту минуту ты перестаешь быть жертвой чего бы то ни было и становишься подсудимой уголовного дела. И система, которая все 25 лет твоей итальянской жизни тебя не замечала, теперь вдруг видит, отчетливо и в подробностях, а потом снова забывает, когда нужно дать тебе лекарство. Вот что ей в конечном счете стоило быть женщиной. Именно ей. Женщинам, родившимся в обычных итальянских семьях, такой счет не выставляют. А в ее случае именно такой, оплаченный полностью, без рассрочки. Всего этого, кстати, вполне можно было избежать. Если бы Сандра был чуть честнее, если бы Миранда была чуть холоднее, если бы Шанжинья, наконец, занималась парикмахерскими курсами. Но каждый из этих «если бы» требует, чтобы кто-то из участников повел себя чуть лучше, чем он был способен. А это, как показывает практика, случается очень редко. О том, что стало с Мирандой, когда она отбыла положенный срок, к сожалению, ничего не известно. Она тосковала по Бразилии и хотела бы вернуться туда, но говорила, что не имеет права предъявлять претензии к Италии и не знала, где обоснуется окончательно, на родине или здесь. И, несмотря на все, продолжала мечтать о том же, о чем мечтала всегда. О семье, о муже, который бы ее любил. И, это ее собственные слова, о том, чтобы любила она. Та мечта, с которой в 16 лет Тамбинью соврал матери про парикмахерскую и сел в самолет Шанжиньи, никуда за это время не делась. И, судя по всему, уже и не денется. Кто знает, посмотрела ли она красотку. Однажды в Италии.